Но нам после голосования в парламенте предлагают уже две даты. Восьмое – совершенувание да, загиблых. И девятое – это уже празднование это победы над фашизм. Украинский менталитет в том виде, в котором он существует, вот хохляцкий, я бы сказал. Не украинский, а хохлядский. Когда Украина занимается освобождением пленных украинских солдат. Она хочет, чтобы понравилось всем тем, кто, с кем они договариваются с той стороны, да, с боевика, лидерами боевиков, чтобы понравилось журналистам, чтобы понравилось председателям ОБСЕ, чтобы понравилось сотрудникам СБУ, которые занимаются освобождением пленных, чтобы, чтобы, было хорошо и комфортно на переговорах переговорщикам. Последнее, о ком думает Украина, это о своих пленных, которые она вытаскивает. То же самое и здесь. Мы хотим понравиться всем абсолютно, кроме как бы, тех, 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 ради кого все это делается, ветеранов, да, и так далее. И если уже на то пошло. Этот ролик, очевидно, уже сделан для, для того, чтобы немножко выбить, так сказать, стул из-под российской пропаганды на Востоке. Что те же, мол, мол, те же люди, месседж центральный, да, которые воевали, одобряют войну сейчас на Востоке, да, и украинская армия не, ме не меньше наследница, не меньше носительница этих традиций, нежели это сам. Это хороший ход, но 9 мая слишком большой праздник, да, и слишком серьезный для того, чтобы его так вот тиражировать в рамках одной ситуативной пропаганды. Ну и 70 лет все-таки. 70 Работа лет. Работали да, над девятым мая. Ну, да? лишний раз показывает, что мы курса не нашли еще, да, как страна. Мы ищем, да, мы туда-туда, разные И... пробы делаем.